как приготовить вкусную барабульку здесь я вам покажу итальянский традиционный рецепт барабулька alla а ливорнеза очень простой быстрый в приготовлении красивый красивое блюдо получается и очень вкусно нам понадобится рыба-барабулька, помидоры, чеснок, петрушка и оливковое масло. Сначала рыбу нужно почистить. Барабулька чистится очень легко и быстро. Нужно убрать шелуху. Шелуха убирается даже ногтем. Отрезать все поплавки. Почистить в середине. Убрать жабра, помыть хорошо, на сковородку налить оливковое масло, положить мелко нарубленный чеснок, два-три зубка и э, петрушку побольше петрушки нужно немножко петрушки оставить потом чтобы сверху посыпать на блюдо когда уже будет готовое вот так поджарить чеснок с петрушкой несколько секунд буквально положить помидоры пилате если у вас нет их из банки. Значит, сделайте сами. У меня на рецепте есть, как убрать быстро шкурку из помидор. Их нужно порубить на кусочки. Посолить. И потушить минут пять. Потом рыбу-барабульку посолить, поперчить и положить в помидоры. Ложить той стороной, где перец и соль вниз. Потом взять немножко вот э, соус, который уже мы имеем, и накрыть. Полить сверху барабульку. Потом накрыть обязательно крышкой и под закрытой крышкой готовить где-то минут 5. Но все зависит от величины рыбы. Когда уже рыба готовая, выложить на блюдо, посыпать петрушкой. Блюдо готовое. Смотрите мои другие видео, подпишитесь, комментируйте. И спасибо за просмотр всем. Удачи вам во всем. Здоровья и до новых встреч. Пока!